Спасибо, потрясающе, высочайшее мастерство. Но я привык, чтобы последнее слово оставалось за мной. Коронный номер. Крибля, крабля, бум. И мы тоже будем настоящими, верными друзьями. Да. Ой, кто это? Это мои часы. Это очень правильные часы. Они всегда мне напоминают, что, где, когда и как надо делать. А вот сейчас они что говорят? А сейчас они всем напоминают, что пора ложиться спать, баю-бай. И они совершенно правы. Спокойной ночи, друзья. Спокойной.